Это компания «Рулевая рейка Омск». Сегодня у нас в работе Nissan Qashqai. Клиента беспокоил стук и неуверенное поведение автомобиля на дороге. Приступаем к снятию рулевой рейки. Далее снимаем рулевой наконечник, предварительно сняв фиксатор гайки. Далее мы снимаем защиту двигателя. Далее откручиваем подушку двигателя от подрамника. И приступаем к снятию самого подрамника. Так, и затем откручиваем крепление. Также отцепляем провод датчика лямбда-зон. После того, как все отцепили, начинаем опускать подрамник. Снимаем защиту, которая будет нам мешать, и откручиваем. Теперь откручиваем саму рейку. Можно ее снимать. Внутри корпуса попала влага. Клиент перед поездкой к нам где-то за полгода менял рулевые тяги. И пыльники защитные поставили на краях хомуты, которые не предназначены для установки здесь. Он качественно не закреплен, естественно, через вот эти отверстия влага попала в корпус. Вал покрылся коррозией, износил поджимной сухарь и полностью износил опорную втулку, что в принципе является следствием стука. Сейчас будем разбирать дальше, смотреть, что внутри. Сейчас будем откручивать рулевые тяги. Тяги в хорошем состоянии, замены не требуют, пыльник. Эта тяга также в хорошем состоянии. Защитный чехол. На этой рейке одно положение установки крестовины, поэтому замеряем центральное положение и отмечаем. Пометили центральное положение. В дальнейшем будем спокойно точной установки первичного вала. Для демонтажа поджимной пробки требуется высверливание заводских кернений. Достаем резиновую заглушку. Выкрутили регулировочную пробку, достаем поджимную пружину.
Достаем уплотнительное кольцо. Достаем поджимной сухарь. Накладка поджимного сухаря изношена. Все это опять же вследствие коррозии на рулевом валу. Сухарь будет переточен на новый. Для выкручивания верхней пробки также требуется высверливание заводских кернений. Достаем первичный вал. Верхний подшипник из-за попадания опять же влаги клинил и сепаратор развалился. Верхний подшипник требует замены. Сейчас смоем смазку и оценим состояние первичного вала. Визуальный осмотр первичного вала. Дефектов не выявил. То есть наличие небольшой коррозии, это все отполируется и будет ездить подшипник, требует замены. Достаем основной вал. Это следствие попадания влаги в корпус. Вал мы сейчас передадим токарю для полировки и дальше будем оценивать его состояние уже после полировки. После полировки рабочая часть вала приняла идеальную форму. Здесь остались небольшие вкрапления коррозии, но это не рабочая часть, и на работоспособность рейки она никак влиять не будем. Приступаем к сборке. Сейчас в корпус будет установлена ремонтная втулка. Она идет на 0,1 мм больше заводского размера. Шлицевую часть вала смазываем пластичной смазкой. Устанавливаем вал в корпус. Вымеряем центральное положение для установки первичного вала. Шлицевую часть первичного вала также смазываем смазкой. При установке первичного вала очень важно соблюсти центральное положение, которое мы отмечали изначально. Проверяем положение вала. Все ровно. Закручиваем верхнюю опорную гайку. Проверяем люфт первичного вала. Все отлично. Устанавливаем изготовленный поджимной сухарь.
пружинка и упорная гайка. Смещаем рейку 15-20 градусов от центра и производим регулировку. Гайку также хернем. Устанавливаем на место рулевые тяги. На резьбовые соединения обязательно большое количество фиксатора резьбы. Контрагайки рулевых наконечников возвращаем примерно на свое место, чтобы облегчить регулировку углов развала схождения. Рейка готова, передаем на монтаж.